Дружище, прежде чем мы нарядим елку, я просто обязан тебя спросить. Ты же не станешь ее ронять, как делают обычные коты, м? Ах, ну прости, что за глупость, конечно не станешь. Ты необычный кот. Лариса! Лариса! Новогоднее настроение! Конечно, включаю новогоднее настроение. Басик, это ты спас меня? Спасибо, дружище. Но все-таки ты уронил елку.